Добрый день, меня зовут Марина. Мы давно мечтали о загородном доме. После того, как построили, встал вопрос об отоплении. И так как водяного у нас нету, мы решили приобрести печь-камин и обязательно чугунную. Пересмотрев много сайтов и прочитав отзывы реальных покупателей, наш выбор пал на компанию «Камин Дом». Менеджер компании с нами связались, выслушали все наши пожелания и предложили несколько вариантов. Обсудив с родными, наш выбор пал на печь «Камин Гарольд». У нас жилой площади всего 73 квадратных метра, а печь Гарольд обеспечивает отопление более 140 квадратных метров по инструкции. Менеджеры быстро оформили заказ, назначили дату монтажа, назначенный день. К нам приехала бригада ребят и быстро установили печь и дымоход всего лишь за один день. Опробовали ее на месте, дали рекомендации по уходу и эксплуатации. Надо отметить, что все сделали быстро, грамотно и был минимум грязи. Мы пока не живем в доме, но приезжаем на дачу и частенько балуем себя видом огня. У этой печи большая дверца, широкая топка, что позволяет поместить туда различного размера бревна. Компанию «Камин Дом» мы однозначно рекомендуем, желаем процветания и хороших клиентов.